Вот, ребята, костер обыкновенный. На самом деле необыкновенный. Знаете, есть такой закон о персональных данных. Вот, и чужие данные нельзя показывать. А у меня есть фирма. И куда я эти данные должна девать, никто не говорит. Вот я деваю их сюда, зацените. Как бы. Ну, на самом деле все попроще. Так-то мы собираемся жарить шашлык. Я не очень умею разжигать костры, но по идее с бумажкой костры разожжет кто угодно, да, согласны? И вот у меня эти бумажки фирменные, которые когда-то были очень ценные, очень нужные, использовались для дела. Ну, персональные данные там тоже есть. Вот. Но сейчас их куда? Сейчас их никуда. Потому разжигаем костер. Вот такая у нас краса. Не знаю, костер разжегся, конечно, в какой-то степени. Я даже не понимаю, у меня угли горят или нет. Для шашлыка-то, конечно, не бумажки с персональными данными нужны, а угли. А у меня один пепел. Сейчас придет муж, убьет меня. Скажет, что я все неправильно сделала, пепел нам не нужен. И все такое. Ну что я могу? Я сделала, что могла. Если он хотел, надо было ему идти самому все это разжигать. Логично? Согласна с вами. Сейчас мы тут что-то не стусовались у нас. Бумажки-то с персональными данными. Плотными рядами. Вот. Сейчас. Вот сейчас, знаете, догорят последние бумажки. И будет момент истины. У меня угли хоть как-нибудь поучаствовали в этом процессе горения или нет. О, страшно. Костер. Да, давай. Давай. Ну что, вот этот уголь тлеет. Кажется, нифига не тлеет. А этот тоже нет. Ну и как мы будем жарить шашлык? Так-то у меня есть жидкость для розжига. Ну что, бумажки с персональными данными не сработали. Работаем жидкостью для обжига. Как это мне? Попадем. Что-то нам это дало. О, мама! Ого, жидкость-то круче бумажек. И как думаете, сейчас угли все устроит? Ну, костер. Да, знаете, как удобно. Там лес, но в лесу костры, наверное, жечь нельзя. Ну, сейчас зима, может, можно. А здесь наш дом. А здесь мой пес. Вот там сидит, видите? Ну и вот, здесь будем делать шашлык. Только что-то я сильно сомневаюсь, что он получится. Точно меня сейчас муж отругает, потому что, знаете что? Потому что много пепла раз. Здесь дует 2. Я не знаю, что делать. Пошла за мужем. Ну это, он и не тлеет. Я так думаю, что их ветер задувает. В общем, что-то надо делать. Давайте пока-пока. Меня ждет шашлык.